Ви сказали, що дуже важливо зробити так, аби на фронті все не розвалилося. Командувач супутних військ Драфати пішов з цієї посади, сказав, що йде зі спокійною совістю і з надією на те, що все важливе, що починали, буде продовжено і доведено до кінця. Це велика втрата, скажімо так, саме для супутки. Ну, скажімо так, ця новина була крайне удручаючі для армії. От удручаюча. Тобто есть, э, так, якби как бы не так много оптимістів у нас, э, и в армии в том числе, а такі новости, вони, как бы и последние добивают. вот эти последние назначения были полной демонстрацией, ну, скажем так, того, что обновления армии не будет. вот, в обозримом будущем не будет. И назначение Мадиара относится к такой же новости. То есть большинство моих э, и друзей, и товарищей, и просто контактеров в этой отрасли относятся к такому назначению крайне негативно. А почему? Потому же Мадиара демонстрирует успехи. Ну, вы знаете, у меня есть там боевые товарищи, которые показывают хорошие успехи как бы, на своем участке. Но назначение их на позицию командующего бы, могло бы стать катастрофой. Но, то же самое с Медиаром. Пока он там командир своего подразделения, которое он сам там создает, там, финансирует за счет своей медийности там, и так далее, ну это еще терпимо. Ну, как бы вот один из нас. Кто-то из нас там на одних политических взглядов, кто-то противоположных, кто-то там еще чего-то. Ну, как бы мы все отличаемся. Но я бы не хотел там развивать про Медиара, но э, все знают его град, откуда он пришел. Он пришел из коррупции, он эффективный менеджер, э, коррупционный. И все прекрасно понимают, что поставлен он туда именно по этой причине. Если Сухаревского не финансировали там, по двум причинам. Первая причина, потому что там, Сырский вставлял любые палки в колеса молодого выскочки, которого назначили там, без его согласия, без согласия Сырского. а вторая причина, то что Сухаревский не крадет. И красть его присутствие, это, знаете, как красть свидетель, который точно заложит. Вот. А у Мадера совершенно другая, другой программ. И как бы, с ним удобно и то, и другое. Вот. Мало того, я как бы, не уполномочен объявлять то, что не объявлено где-то там в официальных источниках, но и структурные изменения идут под мадер. То есть это говорит о том, что там с финансовыми потоками все согласовано, с Мадерами. Поэтому это удручающая новость для военных про в частности. То, что он там эффективен, ну да, может, бывают эффективные менеджеры разных этических групп. Мадяр он представитель другой этики, противоположной Сухаревский. Сухаревский это вопрос чести и высокой военной этики. А магер просто эффективный менеджер с отсутствием вот, вот этих вот ненужных в этих кругах параметров. Метропады по той же причине снят на самом деле. Вот, вот такая история. Это удручающая новость. И как бы оптимистов поубавилось, я вам прям скажу, с этим назначением.